Всем привет! Вы на канале Best Friends. Сегодня мы открываем набор, который мы купили в магазине Бумянг игрушек. Неправильно назвал пакет. Вот. И волнующий момент — это набор Play Doh My Little Pony. Мы еще не открывали плейдошку, и не пишите мне в комментариях, что его только 1,5-летки играют, но просто в детстве у меня его было полным-полно, и захотелось вспомнить раннее детство, так что вот последствия. Сейчас мы его будем открывать. Зарезаем скотч. Тут есть 9 малочек, 3 больших и 6 маленьких. Так, маленькие, ой, оказывается, большие не очень-то и большие. Они больше похожи на маленькие. Да, а маленькие похожи на наперстки. Да уж, набираем коробку. Так, смотрим. Значит, у нас тут есть каркасы. У нас тут есть болик. Знакомьтесь, если вы еще его не знаете. Здравствуйте, Булик. Зося. Зося, Зося, Зося. Зося, Зося, Зося. А вот и Зося. Зося. Здравствуй, Зося. Дальше у нас тут есть такая форма, палитра, чтобы делать разные фигурки. Шприц, кстати, очень красивый. Чтобы делать уколы. Нет, чтобы делать... Фигурные. Что? Фигурные уколы. Да, чтобы делать фигурные волосы. Или хвостики. И каркасы. Красивые, кстати. Так, это у нас Fluttershy. И кто это у вас еще? И Rainbow Dash. Это Искорка и принцесса Селестия. Это Pinkie Pie и Applejack. А это кто у нас это? Это все те же Зося и Болик. Они тоже это решили. Rarity. Очень хорошо. Ой. Нет, это им не подходит, потому что, видимо, пони все-таки по вкусу хуже, чем молоко и вареная куриная грудка. Инструкция. Вот кого тут можно сделать. В принципе, я думаю, есть еще один ассортимент. Так, в общем, приступим. Откладываем инструкцию в сторону. Камера. Все заняты своими делами. Кто-то открывает инструкцию, кто-то пакет. Я правильно поняла? Видимо, да. Прекрасный ножик, кстати. Ножик замечательный. Возможно, ножиком можно воспользоваться, чтобы облегчить открытие. Не выдержали нервы начинающего скульптора. По-моему, белого, который тут есть, хватит на пони. Я надеюсь. Розового тут полно, фиолетового и голубого тоже. Класс. Белого, как обычно, меньше всего, поэтому такой стоило бы мягенький. закрыть и убрать в сторону. Почему? Закрыть нужно хорошо. Само собой. Так, теперь... Так, у нас тут игры. Разумеется. Зачем же его в карман совать? Так,
Теперь открываем этот плейду. Зося. Зося, перестань Эти хулиганить. стаканчики. Розовый. Зося, перестань фиолетовый. портить мебель. Голубой. Сторону. Так, приступим. Наверное, первое я попробую сделать белую пони принцессу Селестию. Не знаю, хватит ли нам белого. Перед этим его еще надо выскрести из баночки. Самая большая проблема для тех, кто любит играть плейдушкой. Хотя, когда мы купили отдельную баночку, такой проблемы не было. Да, почему-то Зося и Болик не осознают всей важности момента. Они не понимают, что творческий импульс должен реализоваться в спокойной обстановке. Чувствую, что белого нам не хватает. Ну, что ж, попробуем. Ну, боюсь, что нам действительно не хватит. Однако, Да, как и предполагалось, теперь ему можно сгребать из этой формы. А, нет. и выбрасывать. Почему? Обратно в баночку. Да. Прекрасно. Я думал, тоже использованный материал. К счастью, нет. Там понадобится только для волос. Тогда сделаем... извиняюсь, а зачем нам... А, это зеленый. Ясно. Кто? Папа, я поняла, тот сейчас убирается, ты не увидел, правильно? Между этим и этим. Ну да. Это же не шашлык и чебурек, которые сразу отличаются Да, по это цвету. чебурек и вареник. На паузу не ставим. Да, на паузу мы не ставим. Так, этого, пожалуй, хватит. Так. Почему-то в баночке, которую мы покупали не в наборе, а отдельно, мне попался не такой мягкий пластилин. И отскребать его от боков было намного легче. Видимо, он был уже немного просроченный. Распределяем. А расскажи про документы Зосины и наши. Нету никаких документов. В смысле? Я не хочу, чтобы Зося это слышала. Я их спрятал. Пусть это останется нашим Зосе секретом. Секундочку, я лучше ничего не поняла. Как-то вот так. Сильнее нужно сжимать. Я просто буду сжать его до последнего. До последнего чего. О, вроде и получается до последней капли. Порванная пони, Местами. Кое-где. которая больше не... Это нужно ножом обрезать. Да? Да. По крайней мере, так делают профессиональные скульпторы. Немножко будто плейдушка играет профессионал. Они все с этого начинали. Да, разве? Слушайте, вот ты говоришь, что у меня растет какого-то художница, когда я песком рисовала. Да, да. Рафаил или Рафаэль. Рафаил это немножко другое. А, Архангел? Это друг, да. Гавриила, Уриила, Михаила, Серафиила и прочих Давай. небесных сил бесплотных. Девушки, пожалуйста, облепите, поскольку у радуги не совсем розовые, а с формочкой какая-то неполадка с цветами. Так что... Ладно, как есть, так будет. Пробуем. Это хвост торчит или крылья? Крылья. Хвост будет делаться из шприца.
И крылья можно потом долепить отдельно. Да нет, это уже основа, все. Ничего с ней не поделаешь. Нет, конечно, может делать такую, но все равно. Она держаться не будет. Так. Или нет? Да. Нет, не сторонку. Да нет, да нет, да нет. Так. Сюда закладывать. Так. А вот и Зося. Зося, нужно потерпеть. Терпеть Зося не согласна. А согласна лезть под ноги. Делаем. Вот так я сыплю до своего старого пластилина, а то может закончить. Съемка уже, да? Ну что ж, придется немного отпустить розовый, и синий тоже. Получится фиолетовый. Придется эти цвета смешать. Это не страшно. Сейчас. Да, страшно было бы другое, если бы сюда пришла Грейси. Да уж. Она показала, что может кормить детишек. Это какая-то самопридуманная пони, но вроде бы тоже неплохо. Так. Теперь будет у нас какой-то фиолетовый. Да уж, шприц, конечно, не очень удобный, так что чувствую, придется мне другим, не совсем шприцом, но тоже приспособлением делать. Так. Забиваем полный шприц розового. Если что-то, это моя баночка, и не думайте, что была самая огромная банка розового. Интересный цвет получился. Сам процесс напоминает мне некое физиологическое отправление. Какое же? По латыни это звучит как дефекацио. О. Так это упрощает задачу. Круто. Так, супер. Так, первый экземпляр вроде бы как готов. Это не очень похоже на радугу. Похоже. В смысле? Это похоже на не очень свежую радугу. В смысле? Слегка подпорченную. Ну, похоже. Радуга это пони. Что дальше? Дальше я сделаю розовую пони. Но ее не придется портить цвета. Так. Вот теперь мы будем делать, возможно, вторую пони. Это я сделала значок, теперь это вроде бы как радуга. И сейчас ее она мне не очень напоминает, но это такое. Теперь делаем следующую. Это будет Пинки. Пиги? Пинки! Это не свинья, это пони. Сейчас, одну секундочку.
клеится к рукам. Ты делать будешь? Я очень увлекся, мне это зрелище прямо очаровало. Ну, пожалуйста, зрители, оно может не очаровать, но твои комментарии по-любому. Ну да, еще я прислушиваюсь к звукам, доносящимся из-за двери. Из кухни? Дело в том, что эти двое все-таки прорвались к той. Кто и кому говорит? Сейчас посмотрим. Ну да. Зося, а ты чего здесь? Иди тоже к ним. Кто тряпку украл? У Грейси вон молоко уже появилось. Зося, иди, пока есть молоко, иди. Ну, судя по всему, да. Ну, потому что этот лезет под нее. Нет, думаю, что нет. Грейси ведет себя неплохо. Прыгай, прыгай. Сейчас будет еда. А в это время в творческой мастерской процесс приобретает некую завершенность. Вот вы видите Лошадь. розовое существо. Это лошадь. Оказывается, это лошадь. Да, я просто сразу не увидел подковы. А там, да, похоже. Какие подковы? На лошадь очень похоже. Я бы сказал, что это лошадь. Лошадь полуутенок, ну, так. Форму изменить мы уже не сможем. В смысле? Что, она не очень похожа на утенка, да? Нет. А по-моему, немножко есть. Ну, конечно, если присобачить ей какие-нибудь там копыта и так далее. Это уже комментировать. Это лучше, пока не очень просто молчание. А что будет из красного выставлено? Волосы. Ну, грива, хвост. Сейчас я еще насыпку присобачу. Сейчас. Чувствую собаку. Собаку. Насадку собачью мне придется. А! Так? Интересненько. Сейчас, секундочку. Так, грива готова. Не перепутать бы с хвостом. Хотя это же Правильно, это не... на самом деле. Хвост будет того же цвета. Да. Из этого цвета хватит. Сейчас почищу шприц. Паула. Хвост готов. Готов хвост. Да. Хвост сварился. Сейчас еще быстренько доделаю значок. Теперь их будет двое, им будет не скучно. Да уж. Какой у меня значок? Секундочку, придумаю. Да уж, склероз, так склероз. А, одну из них я корону сделаю. А значок у нее будет кексик.
секундочку. Батарея садится так, что, возможно, съемка прервется в любой момент. Если это не есть. Ага, у нас пришла помощь. Сейчас что-то кроме не хочет заботиться. Одну секундочку, просто я там готова. Она же может быть ожирение. Поверните, пожалуйста. Так. Так, сейчас Ну сделаем. что ж, можно прощаться. Нет. Сколько процентов? Сколько? Сейчас. Проценты тают на глазах. Сколько? Не знаю. По-моему, 8. Все значки на дисплее светятся красным светом. Потерпи чуть-чуть, сейчас будет еда. Так, зайчик. Присобачен. Сейчас я только Зайчик. сделаю ей кексик. Зайчик? Хм. Ну, да. А что? А, Ну, очень похоже на если- зайчика, да? Если это зайчик, 5%. Да, если это зайчик 5%, а если это лошадь, то 6%. Советую на всякий случай попрощаться. Ладно, в общем, ставьте лайки, подписывайтесь на канал, сейчас я доделаю это. И, возможно, сколько процентов? Так, кексик получился двухцветным. Ставьте лайки, подписывайтесь на канал. Кексик присобачен. И всем пока, ставьте лайки, которые в придошку, и пишите в комментариях.